очень много хорошего строят. Основательно. У меня даже какой-то перегонный куб стоит во дворе. Здесь, наверное, какие-нибудь живут химики. Хватит. Вот он, долго. Откуда они пришли? Куда они шелестят? Нет. Никуда, а откуда? это переходный глагол? Куда? Шелестеть кого? Шелестеть. Нас завтра будут снимать. Откуда? Не откуда, а куда? Что вы тут шлюхаете? Ну да, так оно и было. Не мясо, но тоже можно, да? Слушай, а может он где-то микрофон? Нет, тогда имеет смысл сюда. Весь час идет на то, чтобы снимать наше чаепитие. Почему? Может быть, молочка, пока она скисла. Только туда. Я бы так думаю, что это... Вот это, пожалуйста, крупным планом. Это самое. Двух солдат вышли. Просто Иванова. Потом места ранения. Вот. Пришел после того, как я не помню, что сейчас название. Где? Там было больше чего. Короче, он воняет. Я не могу. Наши, значит, полный ярости думают, как-то не так. Не знаю, Мартин, тебе это же, это самое, это стиль. Ты отдавал все, что было за чашу вина. Видар, что ж ты делаешь? Женщины были с тобой, но любила одна. Хорошо. Вот ты, старик, и все книги твои об одном. Сеньорики без имен, без жены, без вина. А может, ты вторым голосом наверх уйти? Покладем. Вот на именно эту ага, вот там может быть еще какой-нибудь. Было что-то очень важное. Там были клавиши, там был клавишный проход на свадьбе. Сейчас. Вот именно вот это. Что может быть что-нибудь получится с роялем, тогда вообще будет замечательно. Да, более чем. Но тогда я хочу там посещать. Где? По роялю? Блин. Ну что, в порядке? Ну, в общем, да. Замечательно. А нет, здесь наоборот. Ну что, тише, сейчас еще попробуем. Сделай там такой совершенно органный звук. Сделай там такой мажорно-органный звук такой. Вот в этом месте. Мажорный орган остался в студии, тут минорный стоит. Да-да-да. Игорь, ты сигареты специально придерживал? У меня был шанс приклеить ее туда. Ну что ж, очень так получается готически. Романтический. А песня-то вообще готическая, кстати, должна быть. по Вот идее. глупости. Должна, она такая. Ну никакая она не готическая, она не готическая, она какая-то такая, какая-то Но она как, это поздняя готика. позитическая, вот она какая. Или нет, даже скорее ранняя. Нет, она не Средний. Средняя готика. Средняя Такая. нет. Среднеготическая. совсем средненькая. Если низов дать, то будет и поздняя. Будет, да. Низов дать, верхи усилить, слегка поакцентировать. Среднеготическая, северо-западная.
Да. Где-то так. 3,7 метров в секунду. По шкале кого? Ренуара? Реамюра. Да, да. Понимаешь? Стараюсь. Не добавил. Плохо. Еще раз. Банк канал. Да. Ладно, не смей. Нож. Васька, где у тебя нож? Но в органе играть не смогу. Ну что-то типа перетянутой литавры получается немножко, да? А почему перетянуто? Ля, как раз. Нет, Нет, относительно, размера, как относительно литавры. Ну да, на литавру не похоже. Неважно, главное, чтобы звук был литаврический. Литаврический сон. Граф. Сейчас через два начнет играть. Схватится, похватится, проснется, закрутится, там, запрыгает. Не пора. Бороду чешет.
Ты меня напугал. Да, да. Снял. Ага, понял. Попробуем таким со страшными воплями, грохотом и так далее. Стоп. Тони, ты ногой по шнуру. Ну и что? Ну и все, во-первых, все это микрофон ловится. А ты скрипишь. А во-вторых, у меня вырубают. Ну и что? Эй, Настроились. не трогай, он там... Короче, ногой не топай. Настраиваться. А? Надо? Не надо, Вовка. Еще? Уже? Да.
Уйди ты ногой со шнура, я же не слышу ничего, дури. Звук! Случилось-то что? Сбились, по-моему. Сбились. Со Все это сопровождается скрипом стульев, Недовольны. страшным придыханием. Переписывать не будем, нет, Будем, нет. будем, будем. Да? Я там в одном месте. Э! Ладно, тут уже и писать начали. Он говорит, что он все был план, кажется, я не знал. Чего записать? Надо было писать планоту, что каждый все это знал. Потом Так откуда начинаем? Кто-нибудь не Со скажет? второго гитарного. Вот это что, например, сейчас играет? Вот хороший вопрос. Где потом второй гитарная? А чтоб мы знали. Нет, нет, нет. Что нет, нет. такое? А где соло-то? Соло, мы же не знаем, где оно начинается. Вот Катька знает. Катька знает. Настя, где второе соло начинается, гитарное? Значит, откуда? Да. А сейчас там где? То есть вот тут уже ничего нет. Нет, тут надо еще щелкать. Значит, тут еще будут щелчки. Дописываем. Пощелкайте тогда еще. Ладно, пишем. Сейчас. Значит, дописываем до хлопков и останавливаемся. Хорошо? Не скрипит звоночником. Так, теперь смотрите, вход стандартный. То есть вы начинаете щелкать, я где-нибудь вхожу в продолжение. Ясно, да? Вот отсюда, да? Угу. Значит, командуешь им? Как бы должны. Дальше хлопки. Теперь похлопайте чуток. Хлопки, теперь здесь хлопки. Как-то вы как на съезде. Не, на съезде лучше. Ну на съезде, да, было лучше, у них практика Тамбурнее. была большая. С 1 по 25 съезд хлопать, это надо уметь.
Это кто? Кто это? Кто это? Это кто? Кто? Ну попробуйте, похлопайте. Нормально. Пишем. Вам все Так, значит, теперь тут переход на щелчки будет, что ли, да? Вообще там нелогично переходить обратно на щелчки. Я так упред дал, нормально. Обратно будет. Обратно нет. Нет. Похлопывай, хозяйка, скажи. Хлопать. Хлопать. Значит, теперь там такая прекрасная тема звучит. А где же ваш юношеский оптимизм, молодежная энергия? Где-то хлопки такие. Тут внизу, ниже этажом в Собесе, пенсионеры активнее хлопают старушки, пробившие пенсию себе. Конечно, там пенсионеры. Может, старушек Ну давайте пробуем переписать этот финал как бы. А Ленину тут был Плоткин. Поэтому памятник Ленину стоит напротив музыкальной школы, а улицы Ленина в этом городе нету. В этом мире, видимо, Ленин не был революционером. А революционером в этом мире был Плоткин, потому что самая большая улица этого города называется улицей Плоткина. Вот. А еще мы здесь на прошлой записи видели Бродского. Прошел как раз там вот подобный в студии, такой в плащике, в очках, сетенький такой, работает. Я изобрел нового паразитического червя, растофилокок. Это не червь тогда, это как раз кок и будет. Поцелуй.
А еще вот там вот шел мужик, он вез перед собой в тачке такой ящик деревянный, в нем было что-то живое. Время от времени он наклонялся, утешал его, разговаривал с ним и ехал дальше. На самом деле, это мы не всегда видели. бактерия. Потому как вот есть такие эхинококи, а болезнь, которую они называют, называется эхинококоз. Вот. Так вот эхинококоз. Значит, вот когда вскрывали писца, открыли ему кишечник, смотрят нормальные ворсинки, а когда посмотрелись, это были не ворсинки. Это были эти самые эхинококи маленькие. Они весь кишечник вскрывали. Вот он такой эхинокоз. Пошли, там тоже, наверное, так. Да, сейчас. Он же по удару прописывается. Скорее всего, скорая помощь, потому что милиция же здесь красная с белой полосой. Да, Кахляцкая. Ну такая. Там, билдинг большой, полосатый. Очень любил рыбий жир. Пойдем. Ой, ну фу. Гад. Компромат, понимаете. Ну он здесь вообще такой. Нет. Видимо, тоже другой сорт. Не такой, как у нас. Но много совпадает. В этом городе специально на пакетах с молоком пишут, что это коровье молоко. Видимо, они молоко бывают И старым. Его и старых бывает. А детское молоко. Детское молоко, это да. На нем так написано, детское, бывает коровье, бывает женское, бывает детское. А вот там находится улица Василия Озерская. Едет за мной. Этот фургон снова едет за мной. Когда-нибудь он увезет меня туда, где вечный покой. Ой. Эта машина придет за мной поутру. Я точно знаю, она придет поутру. Придет поутру. Но я радостно живу и радостно умру. Не пишут писем, я щеплю и опустел. Не смотрю туда, он так давно опустел. Мой телефон замок наверх, и я не удел. Гости входят в окно и глядят на меня. Им не нужно слов, они глядят на меня. Мой словарный запас видит день ото дня.
Эй, там наверху! Эй, наверху, что-нибудь будет делаться вообще? Бросай ружье да всплывай. Эй, А то мы мерзнем тут. волчьи хвосты, больные зубы. А это в этом было. Может, справа было там. Так. А. Эй, а что пишем-то? Какую песенку? У меня их много. Хаяма. Зачем? Как зачем? Мы же будем писать. Может, просто не сразу? Нет еще. Ну все, Хаяма? сейчас что поставят, то и заиграю. Мне тоже разницы большой нет.
Эй, куда вы все там опять провалились? Ну что, вы все говорите, ну что, и проваливаетесь обратно. Вот опять, они сказали, ну что, и исчезли. Да. Слышно, хотя и плохо. Ой, мама. Ага. О, другой базар. Может, сначала начнем? Я говорю, может, сначала начнем? Вроде бы. А что подстраивают? Вроде что строят. Так, ну, простор немножко. А, ну, допустим.